на построение построена. Докладывал подполковник Дубровский. Пожалуйста, здоровья, товарищи прохорон Вывезли вас на небольшой полигон. Покажем вам технику, покажем вооружение, которое есть в полиции Донецкой области. Наверное, такого больше нигде нет. И такой техники нигде полиции в Украине больше ни у кого нет. Кразы, БРДМы, боевым оружием и все остальное. Посмотрите, квадрокоптер, та техника, которая есть сейчас на вооружении полиции Донецкой области. академия, вообще высшие учебные заведения наши ведомственные, дали им первоначальные базовые данные, сделали из них юристов. Ну а наша задача теперь как практиков, первое, сделать из них патриотов, чтобы они были патриотами своей страны, державы. И второе, сделать из них профессионалов полицейских. В связи с тем, что полиция Донецкой области и Луганской выполняет не всегда специфические функции, касающиеся именно нашей деятельности полицейской, у нас здесь особые условия, поэтому помимо полицейских каких-то специальных знаний, мы им еще даем и общие военные знания. То есть они должны стать и еще дополнительно и военными. Так получилось, что наши учебные заведения готовили из них действительно просто юристов. Буквально сегодня мы с ними разговариваем, не было у них практических занятий с использованием, с применением автоматического оружия, не было у них полевых выходов. И вот сегодня у них, когда прибыли они к нам, у них все начинается сначала. То есть фактически сейчас они должны закончить второй вуз для того чтобы они могли реально выполнять здесь свои функциональные обязанности и наша задача чтобы они не ушли от нас а стали действительно офицерами полиции Донецкой области чтобы мы отдали им те навыки которыми мы которые мы получили за два года мы им хотим их отдать буквально за эти два месяца чтобы они хотя бы могли представлять куда они попадут. Наша задача, чтобы они остались, это 100 человек, это эти 100 человек, которые нам необходимы. И поэтому нахожусь здесь на этих учениях сегодня и я, и мой заместитель, и все в основном начальники управления. Наша главная задача – отдать свои, передать свои знания и фактически, можно сказать, победить этих молодых людей, чтобы они стали уважать нашу Родину еще больше, чтобы они были патриотами и профессионалами своего дела. Я доволен, что я в полиции как на пистолете Макарова. Что хочу отметить как для, ну, для пистолета. Не буду вдаваться в цифры в подробности. Думаю, знаете, у кого возникнут вопросы, по цифрам можно будет потом провести отдельно дискуссию. Мы нажали кнопку, поймали магазин, произвели замену. Сняли затворные задержки. Продолжаем дальше вести огонь. Дальномер здесь от 50 до 250 метров. Выставляется температурный режим. Порядок нет нас привезли для общего развития увидеть что это такое какое у нас вооружение в полиции состоит в Донецкой области на данный момент сейчас мы прослушивали лекцию по возможным способам связи в Донецкой области ну, мы рассматривали рации спутниковые антенны сейчас будем проходить подготовку по вооружению Будем смотреть, из чего мы будем стрелять, что у нас есть на вооружении. Впечатления пока у меня хорошие. Все нравится, очень интересно. Показывают э, технику связи, э, первую медицинскую помощь, э, вооружение. Ну, сейчас будем все смотреть, будем пробовать и учиться. Я учился в Харьковском национальном институте внутри дел. У нас э, такого не было, нам такого не показывали. Сейчас я даже э, катался сверху на Бердеме. Очень круто, захватывающе получить знания, которые мы не получили в Киеве. То есть мы там учили все по книгам, грубо говорить. А здесь мы уже смотрим все как в реальности. Конкретно на полигоне мы для того, чтобы пройти занятия, вот, которые мы уже прошли только по оружию, хотел бы получить больше знаний по подготовке, ну, по медицине. Потому что это однозначно пригодится. Это моя жизнь в дальнейшем, ну, может быть, жизнь моих товарищей однозначно нужна получить знания, которых не знал раньше. Вопросы задаю для того, чтобы товарищ помог себе сам. И в то же время я должна связаться с командиром, чтобы он мне дал разрешение помочь своему товарищу непосредственно. Я своего товарища буду вести. Ранен, нога, рука, мне отвечают, нога, где аптечка? Можешь ли ты помочь себе сам? То есть возник словесный контакт, и я своего раненого товарища веду. Турникет накладывается следующим образом. Можно одной рукой, вот таким движением, Накидывайте. Резко дергаете. Чем резче вот это первое движение, чем оно сильнее, тем правильнее будет наложен турникет. Такими же резкими движениями. Туда посмотрите, отклеивайте. Но ну, если все отклеите, то просто не потеряйте в идеале нужно заклеить все наружные дырочки для того, чтобы восстановить, герметичность, убрать, восстановить герметичность грудной клетки. Мы есть военизированное подразделение. Мне кажется, не только в Донецкой области это должно проходить, а в каждой области, в каждом регионе нашей страны все полицейские должны проходить вот такую военную подготовку. Меня впечатляет еще, знаете, техника, которая стоит на вооружении вот, полиции Донецкой области. То есть, ну, я считаю, что ну, я так думаю, конечно, это моя точка зрения, что нет в Украине такой техники именно в полиции. Вот. Мне понравились КРАЗы военные, БРДМы, вот. то есть все в хорошем состоянии, интересно очень. До прихода Вячеслава Васильевича Оброскина полиция была в плохом состоянии, сейчас он поднял ее на, уровень, на новый уровень, которого нет нигде в Украине. Все вот так вот, локти прикрывай, все хавай, да. прикрывайся как можно сильнейше, группируйся. Старайтесь жаловать. Жалуй, жалуй. Левой. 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 Так, веди бой. Первый, веди бой. Веди бой, веди бой. Дальше зброю кидай вниз и через левую руку уходь назад. Чикс, да. Давай сзади за ним. Давай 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 на распределение. Нас распределят сразу свои подразделения, свои города, будем уже работать. А тут такая стажировка, такая практика, она только к лучшему, мне кажется. Будем настоящими офицерами. Это мужской долг, мы обязаны знать военное дело. бросать закручивать. Давай. Давай, давай. хотелось очень попробовать такого таких ощущений и это довольно таки незабываемо не передать словами когда на тобой переезжает такая многотонная машина Адреналин просто охлуживает, чтобы быстрее уже он проехал и как можно быстрее обезвредить его гранату.